Раннее утро, солнце только-только пускает свои лучи из-за горизонта, туман над водой парует, утки плавают. Все готово, накачано. Поехали. Буйная какая-то. Щученцы. Такая вот. Поболтайся. Какая щучка. За корешку застряла. И с корешкой вырвалась. Такая небольшая щучка. Как она сразу. И кто-то ее тут хватал. Замоталась. Щучка. На оранжевый шанс сегодня ловится. Щучка схватила недалеко от лодки. Щучка средненькая.
крючка. Опа. Еще одна щучка. Такой большой воблер. Сирота 120 называется. Сиротинушка. Тощий, но длинный. Такой очень своеобразный воблерок. Малька уйма плавает. Идишь, малька и ешь. Еще одна щучка. На сиротку. На сиротку. Вот она. Я их уговариваю. Такая щучка. Ты там что, уже рыбу жрешь, что ли? Поплыву домой. Хватит. Щука не трофейная. Ну я же говорил, она здесь не крупная есть. Зато водоем рядом. Знакомые тут. Можно приятно провести время. А всем пока и до новых встреч на рыбалках.